программа «Донбасс Реали» в студии «Радио Свобода» Алексей Мацука. Приветствую вас. На фоне боевых действий на Донбассе вопросы жизнеобеспечения региона отходили на второй план. Сейчас в условиях так называемого перемирия в повестке дня у жителей Донбасса новый вопрос – выживание во время экономической блокады. В одном из прошлых выпусков программы «Донбасс Реалии» мы рассказывали о проблемах с обеспечением лекарствами Донецка, а сегодня поговорим о другой проблеме, которая возникает в зоне конфликта. Это отсутствие электричества и поставки угля. Но вначале наш сюжет из Луганской области. 11 марта более миллиона жителей Луганщины остались без света. Из-за масштабного пожара Луганская ТЭС полностью остановила работу. Мрак воцарился на всем севере области. Ну а ваши первые мысли вот когда выключили свет. Надо зажигать свечку раз выключили свет. Какие у меня первые мысли могут быть? Ну, не испугались того, что опять бомбят по станции? Ты тут как-то привыкли уже. Какое? Не знаю. Особо. 100 сразу. Не испугались. Подобными случаями жителей Луганщины уже не удивить, ведь главный поставщик электроэнергии Луганская ТЭС расположена в городе Счастье на линии огня. После обстрелов боевиками ЛНР города Спутника Луганска, который отстался под контролем украинской власти, пропадает не только свет, в отдельных районах мгновенно исчезает мобильная связь, интернет и водоснабжение. Но очевидцы уверяют, причиной остановки ТЭС 11 марта не были обстрелы. Я, я был в тот час за, за компьютером власне что, когда светло вымкнулось, я Я не чув обстрілу на той час, щоб це був обстріл. Ось, е мені так здається, що це була чисто, чисто технічна поломка, ну, можливо, якесь впущення е е персоналу, можливо, що якісь наслідки попередніх там, е обстрілів. Ну, не виключно, я, я цього не знаю, але е принаймні на той час я, я обстрілів не чув. В Луганской ТЭС рассказывают, пожар произошел из-за устаревшего оборудования, ведь оба сгоревших трансформатора отслужили вдвое больше положенного срока. Данное оборудование было установлено на станции в 1954 году. После чего в один раз проходила модернизацию. Ну, сами понимаете, что срок эксплуатации электрического оборудования гарантированно это 25 лет. Данное оборудование, естественно, уже намного превысило этот срок. Айдаровцы обороняющие счастье признаются, к пожарам привыкли. Уже более полугода боевики обстреливая счастье не щадят ТЭС. Однако наши бойцы уверенно держат оборону. Наши солдаты заняли укрепрайон, позиции определенные, то есть врагу не пробраться к нам на завод и уходить отсюда сдавать его давать непонятно каким людям мы тоже не собираемся здесь работают люди наши люди которых мы защищаем отстаиваем нашу землю ну, то есть навряд ли кто-то отсюда уйдет с украинских солдат до последнего будем бороться. Локализировать и потушить пожар работникам станции и спасателям удалось достаточно быстро. К утру подача света была полностью восстановлена по всей территории области. Однако ситуация с энергоснабжением Луганщины продолжает оставаться крайне напряженной. На прошлой неделе север области из-за аварии в счастье трижды оставался без света. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс-Реалии Радио Свобода. У нас в студии гость Антон Ковалишин, пресс-секретарь антикризисного штаба ДТЭК. Добрый день, Антон. Добрый день. Спасибо за участие в нашей программе. У меня такой к вам вопрос. ДТЭК и вот данная ТЭС – это одна структура? Да. ДТЭК Уганская ТЭС входит в ДТЭК. Скажите, я посмотрел историю этой Луганской ТЭС, ее так называют, хотя она в счастье находится, то ну, уже достаточно много лет этому предприятию. Да? И насколько такие техногенные или технологические катастрофы влияют на ситуацию с, со снабжением электричеством жителей Донбасса, или все-таки это боевые действия? Что здесь важнее? Луганская ТЭС является одной из самых старых ТЭС в Украине. За последнее время до боевых действий активно проводилась модернизация этой станции. Два энергоблока были модернизированы, были, было введено в эксплуатацию автоматизированное оборудование, там везде плазменные панели висят автоматическая регулировка работы энергоблоков и так далее. И благодаря, в принципе, вот, этому, вот этой модернизации Луганская ТЭС сейчас даже в такой критической ситуации удерживает свою работу, обеспечивает 1 миллион жителей северо-луганской области, который подконтролен Украине, ну, в нормальной работе и обеспечивает электроэнергией и теплом. Ну, а смотрите, а все-таки боевые действия, да, которые а сейчас развернулись на востоке страны, в частности, там возле Луганска, как-то повлияли на ситуацию или, или, или нет? Повлияли существенно. Дело в том, что в мирное время Луганская ТЭС работала не сама по себе, а в объединенной энергосистеме Украины. То есть, если что-то происходит на станции, какая-то авария, либо какое-то автоматическое отключение энергоблока, то всю нагрузку на себя принимают другие электростанции, которые находятся тоже в Объединенной энергосистеме Украины. Их 14 ну, всего по Украине. Да, ну... С августа месяца Луганская ТЭС она отсоединена от Объединенной энергосистемы Украины. Почему? Потому что перебиты высоковольтные линии электропередачи. Из 22 высоковольтных линий электропередачи повреждены 19. А если оценивать ситуацию с точки зрения того, что есть Луганск, есть Донецк, где находятся сейчас так называемые власти ДНР и ЛНР, и взаимоотношения вашего предприятия, которое украинское предприятие, то как это происходит? Все, как Луганск получает свет? Луганск получает свет не от Луганской ТЭС, поскольку линии Кирова 1, 2, 3, еще там несколько линий, которые шли в сторону Луганска, они были все повреждены во время боевых действий. Луганск и неподконтрольная Украине территория Луганской области получает электроэнергию по линии шахты Победа. Шахты это, не, это, шахты, это город Ростовской области. Это, это к ДТЭК не относится. То есть Луганск получает свет из, из России? Из России. На сегодняшний на день? На сегодняшний день. А Донецк? донецк получает электроэнергию из объединенной энергосистемы украинской украинской угу. я знаю что в донецке можно даже оплатить за услуги вашей компании да? или, или mm -hmm. ну, которая вы, выдает свет в том числе и ДТЭК. Совершенно и можно верно. через сайт зайти и оплатить да. эти деньги получаете вы напрямую а как сепаратисты их пытаются или не пытаются контролировать я не знаю как они пытаются не пытаются но если деньги поступают на счет э, ДТЭК Донецк Обуэнерго то они автоматически перечисляются уже на счета Ощадбанка и со счетов Ощадбанка они поступают в ГП «Энергорынок». Это ну, украинское государственное предприятие, которое потом эти деньги опять-таки в автоматическом режиме распределяет между ТЭС, атомными электростанциями и так далее, которые работают в энергосистеме Украины. И еще один вопрос по этому поводу скажите а как проходят э, э, ремонтные работы, например, на оккупированной территории вашими бригадами? Я знаю, у вас там на сайте постоянно об этом какие-то сообщения есть, но а в реальности все-таки мне всегда было интересно, как это происходит? То есть вы людей отправляете туда под обстрелы, когда эти были обстрелы, или они сами как-то едут туда добровольно? Как, как ситуация? -то? Под обстрелы никто не едет. Сейчас в Донецкой области отключено 40 населенных пунктов. Именно по той причине, что в, ну, и в тех районах, где периодически еще продолжаются обстрелы, какие-то боевые действия, где неспокойно и так далее, когда идет активная фаза конфликта, когда идут интенсивные обстрелы, то бригады, соответственно, в эти места не выезжают. В самый разгар боевых действий это приводило к тому, что до 170 населенных пунктов в Донецкой области было отключено. Бригада выезжает на место работы тогда, когда... Ну, либо есть там на месте какая-то договоренность между бригадами и блокпостом о том, что туда можно выехать, и с двух сторон тоже какая-то достигается договоренность про зеленый коридор, когда все стороны понимают, что без энергетиков все будут сидеть без света по обе стороны линии фронта, тогда бригада, тогда бригада выезжает. Но все равно как бы, это небезопасно. Возникают все равно какие-то инциденты, бывает, что внезапно обстрелы начинаются, бывает, что люди на мину наезжают, поскольку по Донбассу сейчас мин ну, очень много разбросано. Все равно это очень опасная ну, героическая работа, по сути. Да, То понятно. есть каждый день человек рискует. Антон, а скажите, чувствуете ли вы как-то политизацию процесса? ощущаете, что то или иное действие, например, когда бригада ремонтников уехала на оккупированную территорию, потом она приехала назад в Украину, что кто-то пытается вас, ваше предприятие, втянуть в какие-то политические игры? Или или будете все отрицать ну, Бригады, сейчас? они в основном ездят ну, с той стороны, где они находятся. Ну, через линию фронта ну редко как бы кто ездит. Какой-то политизации... Вы только что сказали, что блокпосты, там, где есть договоренность, можно проезжать. Ну, блокпосты, они между населенными пунктами находятся, ближе к линии фронта. Хорошо. И перейдем ко второй теме нашей программы. Это снабжение углем и обеспечение ваших объектов, в том числе углем. У нас есть небольшое видео, где один из представителей вооруженной группировки ЛНР, Плотницкий, утверждает, что есть силы в Украине, которые хотят возобновления поставок угля из оккупированной территории сюда, в Большую Украину. Давайте смотреть. Экономические связи, которые мы будем выстраивать, это будут партнерские связи, это будут взаимоуважающие связи экономически выгодный на двух сторон. На сегодняшний день мы знаем, что Украина хочет закупать уголь, но вы прекрасно видите и понимаете всю политическую ситуацию, которая сейчас на сегодняшний день сложилась. Есть силы в Украине, которые готовы сегодня заключать контракты, получать. У них есть ТЭЦ, которые нуждаются в нашем угле. То есть под силами, что имел в виду лидер сепаратистов ДТЭК? Не обязательно на рынке Украины есть еще игроки, кто помимо ДТЭК нуждается в Угле. Это ТЭЦ, там в том числе и в Черниговской области, в Харьковской области, это центр энергогосударственная, у которой есть Змеевская ТЭС и Трипольская ТЭС. Ну, смотрите, ближе всего все-таки Счастинская находится ТЭС. Луганскую, как раз там, где есть шахты. Все-таки было бы удобно, наверное, да, как-то получать уголь со стороны оккупированной территории. У вас есть такое в планах или нет? Вы знаете, на ДТ к луганскую ТЭС уголь, в принципе, поступает относительно регулярно, но с такими определенными там, затруднениями. Бывает, что не едет уголь, но он едет через территорию России транзитом. В смысле, это наш донецкий уголь, но нет, через Россию? Нет, луганский уголь из Равенек и Свердловска, он ну, в основном как бы едет, поступает на луганскую ТЭС. Были периоды, когда на луганской ТЭС запасы угля оставались на один день, это порядка 5000 тысяч тонн. На сегодняшний день порядка 58 тысяч тонн накоплено угля на ДТЭК луганской ТЭС. Это говорит о том, что он едет еще до того, как вот об этом было заявлено. И мы об этом ну, тоже постоянно как бы, информируем, говорим, сколько угля и, и, так далее, приводим это в справках. Есть еще просто одно направление, по которому может вывозиться уголь, это в сторону Днепропетровской области, на Криворожскую и Приднепровскую ТЭС. Этот уголь тоже более-менее ездил до тех пор, пока не активизировались, ну, во-первых, пока в январе не был введен пропускной режим через зону ТО и э, пока не возобновились активные боевые действия в районе Дебальцева, Попасная и так далее на участке пути, который проходит. Через редакова Сентяновка, Шипилово, Красный Лиман в результате обстрелов и боевых действий за последний месяц четыре раза были взорваны железнодорожные пути. Последний сильный взрыв был 9 марта, когда был взорван железнодорожный мост в районе Сентяновка-Шипилово. Он находится в нейтральной зоне, но как бы ближе к украинской стороне. Неизвестно, кто его взорвал. Антон, скажите честно, последний у меня вопрос такой к вам будет относительно того, ведутся ли с вашей стороны какие-то переговоры с ДНР, ЛНР о поставках угля или же в качестве ДТЭК, в качестве посредника в данном случае, может ли выступать или нет? Ну, на месте в любом случае люди ну, вынуждены контактировать, ну, они живут как бы не в вакууме, шахты, и руководство шахт они ну стараются как бы донести абсолютно как бы простую мысль. Если уголь не будет шахты вывозиться, то э, люди ну просто не будут иметь денег для существования. Ну, обычные шахтеры, да, обычные как бы рабочие и им не на что будет просто покупать еду. Это к очень хорошим последствиям может привести. Поэтому до голодных ну, то бунтов это как и так бы далее. Все вы находите способы для оправдания этих действий. Это не способы для оправдания, это ну, как бы объективная реальность. Ну а правительство Украины как же? А, а что правительство? Ну, а Какие-то же действия должны быть со стороны правительства Украины для решения этой проблемы? Или ну, возможно, тоже какие-то ведутся переговоры на уровне правительства Украины. Ну, есть, по крайней мере, позиция президента Украины. Вот в декабре он озвучил э, тезис о том, что уголь с Донбасса вывозить нужно при условии, что из оккупированной части. Uh, из оккупированной части о том, ш, э, с условием того, что Деньги за этот уголь будут поступать в качестве зарплаты для шахтеров. Своим шахтерам да. мы платим. Будем следить за развитием этой ситуации и как дальше будут складываться обстоятельства в отношении снабжения углем и электричеством и оккупированных районов и территории освобожденной. Я напомню зрителям, что сегодня в студии Радио Свобода был Антон Ковалишин, пресс-секретарь антикризисного штаба компании ДТЭК. И также я напомню, что нашу программу можно смотреть каждый вторник и четверг на сайте радиосвобода.орг. Подписывайтесь на наши социальные сети в Фейсбуке, в Твиттере и ВКонтакте. На этом все. До свидания.